Всем привет! С Бэхой случились опять проблемы. Сейчас ехал на дачу и резко потерялась мощность, был большой провал. И теперь прыгают обороты, машина трясет как не знаю что. Вот. По ходу дела либо, какие-то пропуски по звуку, как Subaru. Скорее всего, отрубился какой-то цилиндр. Вот. Можно посмотреть, как плавают обороты. Вот. Все колбасит. Вот. Либо свеча, либо катушка. Скорее всего, катушка. Раскидал тут мотор. Достал свечи. И сейчас покажу, что с свечами. Видите, вот. Не фокусируется. Сейчас попробую поймать фокус. Вот. Видите, какой гигантский зазор стал. Электрод весь выгорел. Это такой вот у нас качественный бензин. Езжу я на сотом. Вот. Может быть, из-за сотого бензина. Вот выкрутил вторую свечу. Тоже, видите, электрод весь сгорел полностью. Зазор стал нереально большим. Сразу же, получается потеря мощности, и у нас, как говорится, плохие холосты должны стать. Но это, скорее всего, топливо. Слишком перегревается кончик электрода и выгорает. Скорее всего, какие-то присадки в топливе. Заправляюсь я на Лукойле. Достал другие свечи. Видите, разница какая? Какой должен быть электрод и какой вот у меня. Раньше вот у меня был такой же электрод. Но здесь свечи по калийному числу одинаковые. Это R6 свечи НЖК. Но это с Volkswagen, с турбовика свечи. Это у меня с BMW. Они отличаются такой вот юбкой вот здесь. Но я думаю, будет работать. Должна. По калийному числу не отличается, по резьбе тоже. Длина резьбы тоже одинаковая. Отличие только в юбке вот в этой. Свечи я поменял. Сейчас попробую завести, посмотрим, свечи это или нет. Выровняется холостой ход или также будет троить. Если также будет троить, то значит это сдохла еще и катушка в придачу. Итак, попробуем завести. Сейчас узнаем, что тут и как. Не, работает вообще плохо. Да, все-таки, видать, катушка сдохла. Купил я свечи. Вот такие НЖК. Лазер LED. И купил катушку. Точно такая же, как у меня была. Бошевская. Вот. Сейчас поменяю. И ошибка должна уйти. Вот такая катушка. Сейчас достанем. Вот такая. Вся прорезиненная. Стандартные у меня шли. Здесь металл. Снизу резина. Это полностью резина. Все, сейчас скину старую катушку. Ездил тут к ребятам, посмотрел, какая катушка. Второй цилиндр. Ну и в принципе второй цилиндр у меня как раз был. Сырая свеча была. Поэтому все оправдалось.
Сейчас кину катушку. В принципе, даже разбирать ничего не надо будет. Скину только крышку, ее приподниму и выдерну. Ну вот так. Откручиваем крышку. Маслозаливную. И все, скидываем эту штуку. И он там, в принципе, можно добраться до катушки. Так, катушку я поставил. Сейчас попробуем завести. Мне кажется, все должно справиться. Все хорошо. Обороты стоят на месте. Осталось только свечи поменять.